Значит, интересная тема. Значит, все жители нашего города должны знать о том, что именно исполнительный комитет, именно те люди, которые, которых горожане избрали для контроля, над всем, что происходит в городе, согласовывают в том числе и кандидатуры руководителей организаций, там, предприятий, которые у нас в городе. Ну, например. Кто? Конечно. Милиция в первую очередь попадает. И все организации СЭС, ветслужбы, вплоть до любые люди, которые приезжают к нам в город и их назначают руководителями Этих организаций, они все должны быть согласованы. Если я не ошибаюсь, статья 40 э, Закона о промежутовом э, в Украине. Эта статья этого требует. Просто у нас такой практики не было. Раньше мэр подписывал э, такое письмо. Приходит письмо, например, от руководителя э, берет, начальника ВМВС Николаевской области на имя мэра. Прошу согласовать. Ну, мэр сел с начальником милиции, если, конечно получается встретиться. Договорились, в общем-то, ударили по рукам, подписал и человек согласован. А закон требует того, чтобы этот начальник милиции приходил к членам на исполком приходил и давал как-то находили как это, поразумение по украински, да? То есть, скажем, начальник милиции приезжая в город, ну он приезжает для горожан, он же работает здесь в городе для города, поэтому ну, не видели члены исполкома, начальника милиции, и, и доложил на исполкоме, у нас есть депутатская комиссия, в том числе по законности и по взаимодействию с органами милиции, скажем, глава этой комиссии выступал и дал информацию, что ну, у них не получается общаться с начальником милиции, хотя они должны буквально жить вместе. То есть, что такое э, комиссия по законности депутатская? Это когда человеку, э, человек не нашел понимания в органах, ни в прокуратуре, ни в, э, ни в милиции. И он может пойти в суд, конечно, но там процедура у нас тоже очень такая непростая и формально она сложная. Он может прийти просто к депутатам и сказать, э, слушайте, э, ну издеваются надо мной, помогайте. Потому что я же вас избрал, и вы можете помочь. И эта комиссия, в общем-то, и призвана. Другое дело, что мы пока не пользуемся этим практически, в Южноукраинске, мы еще до этого не дошли. Но мы в ближайшее время этим будем активно заниматься. То есть мы понимаем, что для человека есть место, куда он может пойти пожаловаться. Это депутатская комиссия по законности и взаимодействию с органами милиции. Если человек считает, что милиция с ним ну, отказала ему незаконно или. Где-то его обидели, приходит депутатом. Поэтому, что касается нашего начальника милиции, мы обсудили вопрос, дали информацию членам ОКМКОМа, и большинством голосов приняли решение, что такой начальник милиции, с которым мы два месяца не можем найти какого-то ну, взаимопонимания, ну, нам не подходит. Поэтому было принято решение о непогоджении, не согласовании его кандидатуры. Просим, просим прислать другого. Ну, да, может проявит, а может нет. Я считаю, что не проявит. Знаете, в чем прелесть местного самоуправления и то, того механизма, который сегодня прописан? У нас 16 человек. Мне не соответственно 16. Но решение принимается большинством голосов. То есть есть мысли, есть высказанные сомнения в том, что, может быть, дадим поработать. Но это было у одного, там, у двух человек. А остальные считают, что два месяца, во-первых, достаточный срок. Во-вторых, знаете человеческая жизнь измеряется, в общем-то, сотнями месяцев буквально. Да? И если вот так вот давать возможности несколько месяцев человеку разбираться, ну, сколько мы ему дадим возможности разбираться? Год, два? Ну, так жизни не хватит давать возможности. Я считаю, что было достаточно времени для того, чтобы навести порядок в городе. Ни по одному из пунктов, которые мы просим разобраться и навести порядок в городе, начиная с игровых автоматов и кончая торговлей на улицах стихийной, распитие спиртных напитков на улицах, ну просто, я не вижу, что у нас есть милиция, скажу честно. Может быть она и есть, иногда я вижу людей в форме, но может быть у них такая работа, которую они делают, знаете, незаметно, хорошо, когда незаметно, они делают ее, может быть, но я этого не вижу. Вот как городской голова, я ставлю задачи, они не выполняются. К сожалению, я должен это сказать не первый раз. Олег Владимирович Прохоров приходил к нам на сессию, много обещал, но из того, что я обещал, ничего пока не сделал. Поэтому и сессия недовольна, и исполком недоволен. Поэтому я удивлен, конечно, такой, таким поведением. Ну, так такое время живем. Вот так вот. Сложились наши отношения. Не очень сложились. Так вчера все вопросы решили? Да. Все вопросы, которые были поставлены в исполкоме и дополнительные и на повестке дня. И основные, их получилось 33. Решили. И сложные, и простые. Ну, еще вот еще один такой вопрос, уже не, не по этой теме, немножечко по другой э, стихийные рынки. Как бы ваше мнение и э, по, по этому поводу. И меня, конечно, еще интересует, кто вообще занимается у нас в исполкоме этим вопросом. Ну, давайте так, вы в сполкуем стихийные. Ну это так. Местная власть в принципе может заниматься всеми вопросами, если это не запрещено законом, то мы можем каким-то образом повлиять. Что касается стихийной торговли, в общем-то, этим занимается только милиция. То есть, ну это такие вещи, это как ловить преступника, писать завтра какое-то преступление. Испол... Местная власть заниматься этим не должна. Есть для этого специальный специальный орган, милиция, который этим должен заниматься. Незаконная торговля, она сама по себе стихийная. Оно само за себя говорит. Она незаконна. Поэтому этим должна заниматься милиция. Не должно быть незаконной торговли. Ну, есть специальные места, отведенные... Борется... Ну вот так мы боремся, вот так у нас милиция борется. Мы пытались бороться. У нас есть э, гражданские люди, которые ходили и предупреждали людей, какая, какая статья им грозит, если они будут торговать в неустановленных местах. Ну э, Люди понимают, что мы им даже штраф не можем выписать. Штраф может выписать только милиция. И конфисковать товар может только милиция. Поэтому это исключительная задача милиции. Мы можем просто просить милицию, скажем так, ну, по украински, спонукать ее, пытаться заставить ее поработать. Но если человек не хочет, если целый большой орган не хочет этим заниматься, не видит необходимости, а может видит какой-то интерес, то ну, пока ничего не происходит. Я жду нового начальника милиции, который будет работать на громаду, а не на понятно ни на что. Поэтому стихийная торговля ⁇ это исключительная задача милиции. И если вы видите стихийную торговлю в городе, значит это недоработка милиции. Для этого существуют рынки. Пусть выносят, вопросов нет. Может быть, даже э -э мы сейчас живем в нелегкие времена, и действительно хорошо было бы в сезон где-то дополнительно в более удобных местах продавать овощи и фрукты. Но продают же не только овощи и фрукты, продают рыбу, продают молоко в непонятных бутылках, продают овощи и фрукты, которые быстро гниют. И все это потом, это антисанитария, это никому не нужно. Это, это то, с чем нужно бороться. Для этого существуют специально отведенные места, где есть люди, где есть санэпидемстанции, где за элементарным, элементарной гигиеной будут следить. Люди, конечно, плохо, что есть люди, которые продают, но есть люди, которые и покупают. Как-то тоже немножко брезгую этим. Но ну, у нас люди немножко живут легкомысленно. Ну, большая часть населения живет достаточно легкомысленно. Надо... Это большая проблема, но пока мы с ней боремся. Но... Мы, например, моем активно те места, где продают в то же время и ту рыбу. Но это то единственное, что мы можем сделать. То есть вот... Потому что вы представляете себе место, где постоянно что-то продают. И они же там это все и бросают. Мы единственное, что можем сделать, это просто хорошо помыть после них, чтобы там каким-то образом уменьшить. Э, ну. Покажите, да, да. Вот это единственное. А все остальное, к сожалению. Покажите, пожалуйста, по телевизору, где берутся эти бутылки, что они, что может, какая опасность может быть в этих бутылках, когда, я извиняюсь, но бомжи собирают бутылки, сдают этим, которые продают молоко, а потом это все покупают люди, домой несут и считают, что они купили пастеризованное молоко. Они купили себе проблему за день. Ну такая у нас жизнь.